Ама що допоможе спати міцніше дієти, які чомусь не працюють. Новітня лазерна епіляція абсолютно без болю, а також старіння шкіри від сонця. Про усе це сьогодні у наступні півгодини. Ви дізнаєтесь у нашій програмі Модне здоров'я. Я Вероніка Ухалкова, і ми розпочинаємо. Дивіться сьогодні у програмі Комфортна піжама для гарного сну як обрати найулюбленіший домашній одяг, система харчування, що допомагає керувати масою тіла. У чому переваги програми управління вагою від фітнес-мережі Фіт лазерна епіляція без болю, що таке діодний лазер і як швидко ви позбудетесь зайвого волосся назавжди? А також що таке фото старіння шкіри та чи можливо його попередити. У сучасному світі майже 80% людей регулярно зустрічаються з такою проблемою, як порушення сну, зазначають лікарі. Один із дієвих способів зробити свій нічний відпочинок більш якісним це підібрати комфортну піжаму, у якій вам буде приємно та затишно. А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговельної марки «Анабель Арто». Отже, про комфортні піжами для здорового сну сьогодні у нашій студії ми будемо говорити із менеджером торговельної марки Анабель Арто» Надією Олександровою. Вітаю вас. Добрий день! Попри те, що ми звикли вважати Анабель Арто брендом жіночої білизни, я знаю, що сьогодні ви також представляєте велике різноманіття піжам для усієї родини, які ми зараз можемо бачити у нашій студії. У нас є піжами і для папи, і для мами, звісно ж, для дітішок. и для мальчиков, и для девочек, и подростков, и для малышей. Очень здорово, когда в семье царит гармония, гармония отношений, гармония любви. А теперь еще может быть гармония в домашней одежде, да, потому что, допустим, при чтении книжки, в вечернем просмотре телепередач мама с дочками, папа с сыновьями может быть в одежде одинакового стилю и исполнения. Ну, случайно даже важливо, наверное, вдома быть стильно и носить и гарный одежду. Ало, сегодня мы все-таки говорим о про комфортные пижамы для здорового сна. Тому я думаю, что самое для здоровья очень важно из каких материалов сформированы цаиодеж. Но если учесть, что в домашней одежде, в пижамах мы проводим 8-10 часов, одетки а и того больше, конечно же, качество пошива и материалам предъявляются очень высокие требования. Наш отдел технологов отбирает только качественные материалы, которые удовлетворяют всем параметрам по экологичности и гигроскопичности. Конечно же, мы в своей продукции используем хлопок. Хлопок, всем известно, натуральное волокно, которое долговечно, очень прочно, комфортно в носке, дышащий материал. Также мы используем в своих пижамках вискозу. Вискоза – это современное молокно, Попробуйте, конечно же, попробуйте, как оно струящееся, эластичное, эти мягкий материал. Вискоза, это, кстати, тоже природного происхождения, получается из целлюлозы, древесины и растений. Ну, якщо, наприклад, я не надто великий експерт у тканинах, коли наприклад я прийшла у магазин, яким чином мені зрозуміти, це натуральна якісна тканина для комфортної піжами, чи все таки це така тканина, з якої не варто купувати одяг для нічного відпочинку. конечно можно используя наши тактильные ощущения вот я привезла несколько образцов вот у нас есть хлопок натуральный который можно посмотреть очень плотный он, да упругий mm -hmm. такой он у нас очень мнется и при сменании можно посмотреть да это его показатель такой есть у нас вискоза вискоза мягкая струящаяся тонкий такой материал у нас тоже он очень мнется впитывает влагу пропускает соответственно да? хочу сказать что э, ткани из э, натуральных волокон они всегда приобретают температуру тела то есть если мы вот недолго поддерживаем что ладошкой мы чувствуем, как ткань нагревается. В этом и преимущество пижам из натуральных тканей. Mm -hmm. И синтетика мы можем посмотреть. Гладкая, да, абсолютно холодная. Можно попробовать. И да. она совсем не так? Я так разумею. Да, да. То есть пижамы из синтетичных тканей лучше не купувати. Конечно же, да. Это не рекомендуется. Сейчас мы можем вот наглядно в студии продемонстрировать, как сгорают у нас эти ткани. Вот мы отрежем небольшие кусочки с вами. Mm -hmm. Это у нас будет синтетический материал. Вискозу возьмем. Мы берем с вами хлопок. Так. Вот Хлопок начинает у нас гореть. Искра, вы Очень ярко. Вискозу возьмем. Вискоза и хлопок горят одинаково, так как это натуральные волокна. Вот при сгорании можно почувствовать уже пошел запах жженой uh -huh. бумаги у нас, да, потому что это целлюлоза. И синтетику мы подожжем с вами. Это Синтетика сам... начинает сразу плавиться, uh -huh. неприятно пахнуть. Видите, даже вот она... Вот, плавится и плавится. Это у нас показатель, что это синтетика. Вот у нас догорел хлопок мы видим, что у нас зола это полностью превращается в порох. То есть это показатель того, что это натуральный волок. Но очень часто на пижамах, на ночных сорочках можно увидеть вот такие малюнки або принты. я думаю, что также очень важно, какой фарбу и с помощью какого материала они сделаны. Очень хороший вопрос. Принты все, которые у нас изображены, это цифровая печать и используются у нас пигментные чернила на водной основе. Это очень важно. Вот я принесла образец кофточки, нашла. Вот еле-еле у соседей, конечно, мы такого уже никто давно не носим. Это пластизолевая печать. Для того, чтобы проверить, качественный ли это принт, можно провести небольшой эксперимент, очень простой, с помощью воды. Мы на пипетку набираем воду и капаем у нас капельку на принт с пластизолевой печатью и на принт, который нанесен у нас с помощью пигментных чернил на водной основе. Uh -huh. Мы с вами что, видим, ума? капелька абсолютно не растекается. Это значит, что, конечно же, это не дышащий принт. Конечно, же, для деток вообще не рекомендуется uh -huh. такие использоваться. Мы видим на хлопке, на принте, причем, да, вода у нас абсолютно сразу впиталась. И если на просвет мы с вами посмотрим, ткань абсолютно, да, вот прозрачная, видно даже волокна. Тривая программа «Модное здоровье». И сегодня мы говорим про комфортные пижамы для здорового и качественного сну. А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговой марки Анабель Арто нещодавно я прочитала дослідження європейських експертів, і вони стверджують, що чим більше у жінці в гардеробі гарних спокусливих нічних сорочок та піжамок, тим менше проблем у подружньому житті. А я бачу, що сьогодні у вашому асортименті також є дуже багато красивих жіночих сорочок. Ось, наприклад, таких. Але в мене запитання: чи комфортно спати ось у такій красі? Звісно ж, наша компанія Анабель Арто. Выпускает пижамы и домашнюю одежду, коллекциями на все сезоны и коллекции в различных принтах. Угу. Для женщин это всевозможные ночные сорочки, маечки на узкой, на широкой бретельке, шортики укороченные, удлиненные. всевозможные возможные посмотрите, какое струящееся, легкое полотно. А по поводу комфорта, который вы спрашивали, можем на ощупь попробовать. Это у нас вискоза, вот это угу. полотно очень интересное, на вид кажется, что... Не натуральное, да, но на самом деле это стопроцентный хлопок, так? это эксклюзивный хлопок, он uh -huh. произрастает только в нескольких провинциях Китая, секрет его производства держится в сражающем секрете, очень износостойкая, то есть принты не выстирываются, не выцветают, не линяют. Сегодня мы бачимо дуже багато разных комплектов. а в мене такое запытание, а чи взагалі існує мода на пижамы? Конечно же, это целая индустрия моды и красоты, да, у нас даже показано на зимам проходят. Наши дизайнеры разрабатывают коллекции, у нас есть уникальные коллекции с принтами Гопчинска. Uh -huh. Уникальные такие миловидные человечки, да, с всем забавными добрым, надписями, да, да, всем известные, далеко за территорией Украины. То есть Гопчинская, это действительно поставщик счастья номер один. Только она были арто продает на территории Украины пижамы и домашнюю одежду с такими принтами. То есть это наша вот такая уникальность. Это у нас коллекция представлена из вискозы. Вискоза, причем с мерсеризованной нитью, очень стройная, у -у -у. такая тонкая струящаяся ткань. Очень хорошо для лета. Вот опять же у нас для маленькой принцессы. Так. Для девочки постарше и, конечно же, для мамы. Хлопок, очень качественный uh -huh. хлопок, можно попробовать. Это двулицевой хлопок, Он называется интерлочное полотно. Можно посмотреть, и изнаночная часть, и лицевая абсолютно одинаковые. Здесь двойное переплетение нити делает этот хлопочек очень качественным, очень мягким. Коллекция из хлопка с бриджиками, шашлыва девчонка тоже для мамы с дочками. И я вам уже показывала тепленькая коллекция из трикотажного букле, тоже для всей семьи, для папы, мамы и для деток. А я вижу, что сегодня у Кирилла пижамы, а, а у вас также есть и футболки. Абсолютно верно. С приближением лета хочется легкости и красоты. Наши дизайнеры разработали свои собственные уникальные принты. Мы предлагаем 6 вариантов принтов на лето. Это вот такие Винтажные различные летательные механизмы. Угу. То есть в одном исполнении это у нас футболочка для мальчика, угу. футболочка для мамы и для папы. Так, вся семья в одном стиле. И все малюнки нанесены особым способом, который безопасен для нашего. Абсолютно воспитания. верно, вот мы с вами это тестировали, тестировали угу. абсолютно Вот на таком же принципе. Да? Угу. Дякую, что сегодня были в нашей студии, Дякую вам за эти интересные эксперименты и за эту интересную информацию. Хотелось бы пожелать напоследок нашим телезрителям, любите себя, свою семью, одевайте свою семью только в качественную, изысканную, красивую одежду, и вам это вернется с А я еще хочу добавить также, что... А завдяки комфортним піжамам ви можете забезпечити собі здоровий та якісний сон. Далі у нашій програмі система харчування, що допомагає керувати масою тіла. У чому переваги програми управління вагою від фітнес-мережі Лазерна епіляція без болю? Що таке діодний лазер і як швидко ви позбудетесь зайвого волосся назавжди? А також що таке фото старіння шкіри та чи можливо його попередити? Чому деякі дієти не працюють і після обмежень у їжі зайва вага повертається знову і знову? Майстер-клас про здорове схуднення сьогодні для учасниць всеукраїнського марафону схуднення, а також для усіх вас, наші телеглядачі, проведуть експерти жіночої мережі фітнес-клубів. Фіт спонсор показу цієї рубрики. Міжнародна мережа жіночих фітнес клубів Фіт у міжнародній мережі жіночих фітнес-клубів Фіт Триває всеукраїнський марафон схуднення. А ми продовжуємо слідкувати за успіхами декількох його учасниць. Сьогодні для них головний дієтолог мережі проводить тренінг із основ програми управління вагою. Чаще всего женщин звучит вопрос, вернется ли вес обратно? Потому что это основная, наверное, проблема для тех, кто сталкивается с диетами. Так вот, здоровое похудение это и есть похудение, которое не возвращает потерянный вес. Для этого должны быть сроки не за день, не за два и не за три. Да? Для нас не важна скорость, для нас важен результат и качество этого похудения. И похудение не за счет мышечной массы, а похудение за счет жировой и воды. Давайте посмотрим на элементарный пример. Возьмем женщину весом 80 кг, которая за очень маленький период времени сбросила минус 10, возьмем месяц – это короткий промежуток. 40% потери этого веса – мышечная масса. Потеря мышечной массы влечет за собой замедление метаболизма. И за такой короткий промежуток времени не успевает вся система перестроиться, и наш организм максимально всеми возможными способами пытается вернуть этот вес. К чему мы приходим? Женщина в течение двух месяцев успела сбросить минус 10, и набрать плюс 10. Будет ли она в одинаковой форме, которая была два месяца назад? Будет ли она иметь те же объемы? Нет. Почему? Ну что здесь она потеряла мышцы, а здесь она приобрела жир. И тем самым объемы увеличились. Давайте рассмотрим другой вариант похудения. И представим себе, что мы можем похудеть на минус 5 за тот же месяц. Закрепить этот результат и знать, что вы никогда больше не вернетесь в прежний вес затем еще потерять минус 5, значит, что вы никогда не вернетесь в этот вес, а в этот тем более. То, что предлагает программа управления весом Керс, она предлагает комплексный подход к похудению. Это, конечно же, физические нагрузки. Обязательно для того, чтобы мы поддерживали мышечную массу и обменные процессы. Это определенная система питания, которая состоит из нескольких этапов. Также немаловажная составляющая этого комплекса – сопровождение специалистов. Потому что на начальном этапе похудения женщине не хватает мотивации. Наша программа управления весом состоит из трех фаз. Вы уже о них знаете, да? Первая, вторая фаза – это диет, питание, и третья фаза – это закрепление результата. Каждая из вас уже попробовала первую, вторую. Я знаю, что даже Женя уже на третьей фазе. Давайте с вами рассмотрим результаты, которых вы достигли на протяжении этого времени. Итак, мы начнем с Людмилы. Людмила Губська, пройти два роки, дизайнер. Людмила у нас сейчас на этапе уже второй фазы. Напоминаю, что цель первой фазы ⁇ это сделать резкий старт в похудении. И она длилась у нас всего лишь одну неделю. Да? И далее вы перешли на вторую фазу. У вас за первую фазу были прекрасные результаты. На сегодняшний день, вот на этом этапе 6 недель, у вас минус 15 килограмм. Хочу заметить, что основная потеря веса за счет жира. Я бы хотела услышать, вот какой был ваш вызов, какие впечатления от фазового питания на данном этапе. У меня, например, на, на первой фазе был вызов отказаться от сладкого, отказаться от пепси колы, которых я очень больших количествах пила. Я каждый день умирала, умирала, умирала дней несмотря. Ну, оно того стоит. Вы большая молодец. А, Людмила также у нас находится на второй фазе. Людмила Мороз, 63 роки, пенсионная РК. Вы проходили первую вторую. Вторая точно так же фаза похудения. Ваш организм хорошо отреагировал на вторую фазу и дал хороший результат. На сегодняшний день это минус 5 килограмм веса, но минус 6 килограмм жира. Какие ваши эмоции, ребята? На первой фазе было уже складно, морозово. На другую краще. лучше, себе почуваю, и результат лучше, зараз сейчас уже есть. Евгений у нас успел уже перейти на третью фазу и очень рада результатам, которые имеет. Евгения, срока 21 рік, студентка. И на сегодняшний день третья фаза нам показывает, что действительно... В молодом возрасте, когда хороший метаболизм, можно потреблять достаточно еды и не набирать вес. Я хотела бы сказать, третья фаза, самая лучшая, еды достаточно, ура, я просто счастлива. Тогда остается только пожелать вам усердия, усилий, Дайте дойти до конца, потому что финиш марафона 2016 совсем близко. Спасибо вам огромное за то, что вы идете по этой программе, за то, что вы доверяете. Хорошо, я бы хотела... Бы по завершению какой-то части этой темы услышать от вас вопросы. Возможно, возникли уже на этапе того, как вы проходили программу, либо слышали определенную информацию о ней. Людмила, давайте начнем с вас. А, скажите, пожалуйста, чем ваша программа отличается от обычной диет других? Диета – это ограничение. Это может быть ограничение по времени, это может быть ограничение по определенным продуктам, это может быть ограничение по питательным веществам. Если мы говорим только о исключении продуктов, то это стресс для организма. Потому что он недополучает питательных веществ, он недополучает энергии в любом случае. Да, он худеет. Посредством чего? Вопрос. То есть диеты всегда дают в основном похудение. Вот из 100% веса, который мы теряем, 40% мы теряем в мышцах. Из-за того, что замедляется метаболизм, еще и возвращается вес, когда вы возвращаетесь к обычному прежнему приему пищи. Вот поэтому диеты не работают. Невозможно mm -hmm. сидеть на диетах вечно. Возможно, у вас есть вопрос. Скажите, пожалуйста, а обовязково белки, жиры, углеводы и калории? Нет, не обязательно. У нас есть уникальная система замен для составления меню, в которой учитываются только порции продуктов. Поэтому мы за вас все посчитали, ваша задача только съесть. Напередодні літа та початку пляжного сезону представниці прекрасної статі особливо стурбовані своїм зовнішнім виглядом. Головний тренд цього літа незмінний. Це красива та гладенька шкіра. А от чи допоможе лазерна епіляція ефективно та назавжди позбутися небажаного волосся? Про це в наступному сюжеті. Процедури епіляції користуються особливим попитом у літню пору року, але більшість чарівних пані стають жертвами певних міфів, наприклад, ось таких. Епіляція це надзвичайно боляче, Після епіляції завжди залишаються подразнення на шкірі. Епіляція це пожиттєвий вирок для кожної жінки. Її потрібно робити часто і протягом усього життя. Але сьогодні ми спробуємо зруйнувати ці міфи. Нещодавно я дізналася, що в одному із столичних косметологічних центрів проводять процедуру лазерної епіляції на інноваційному апараті Mediostar Next. Завдяки використанню особливого діодного лазера боротися із небажаним волоссям стало набагато простіше, швидше, а головне зовсім не боляче. Переконаємося разом. Доброго дня, доброго дня. Я знаю, що у вашому центрі для лазерної епіляції ви використовуєте апарат, в якому вбудований діодний лазер. в чому особливість такого лазеру? Так, наш апарат називається Медіостарнекс. Він діодний напівпровідниковий. І інноваційний особливість цього апарату в тому полягає, що він поєднує в собі дві різні хвилі, різної довжини в одному діодному стикі 810 і 940 нанометрів. Якщо цей лазер діодний і має дві хвилі, що це означає для пацієнта? Те, що він є більш ефективним? Так, він більш ефективний, тому що апарат використовує зразу дві хвилі. Одна хвиля працює на меланін, волосся, руйнуючи цибулину, друга хвиля працює на судинний пучок. Таким чином, цибулина не має живлення і волосся випадає. І процедура ефективна. Угу. А звичайні А, а звичайні апарати працюють тільки на одній хвилі, угу. тільки працює на волоссяний. На меланін волосся. Мені здається, що під час лазерної епіляції для кожного пацієнтка або навіть для пацієнта дуже важливі три речі: Це ефективність лазерної епіляції, безпечність та безболісність. Ваш апарат здатний впоратися з усіма цими завданнями? Так, наш апарат має можливість впоратися з цими трьома завданнями. Ефективність процедури також дуже гарна. Після першої процедури зникає волосся до 30%. Безпечність процедури і безболісність полягає в тому, що вбудована система охолодження дає можливість проводити процедуру комфортно і безболісно. Особливість нашої, нашого апарату в тому ще, що ми можемо працювати в літній період, і пацієнти можуть, можуть до нас приходити з загорілим тілом. Після процедури не буде оставатися ні пігментації, ні опіків. А зараз я пропоную вам спробувати на собі процедуру лазерної епіляції. Скажіть, будь ласка, чи потрібно якимось чином готуватися особливо до процедури? За два тижні ви не приймаєте антибіотиків, за 2-3 дні не, не перебуваєте на сонці. І менш максимум за 12 годин всі зони епілюючі зони збриваємо наголо. Зараз я наношу гель. І буду працювати. Будь ласка, вдягайте окуляр. І зараз будемо розпочинати нашу процедуру. Процедура буде комфортна і безболісна. Дуже сподіваюся. <рес> Якщо порівнювати із іншими лазерної піляція, яку я проходила... Це зовсім на це не схоже, то що взагалі я нічого не відчуваю. Це те, що я вам проговорювала система пельків. І мені здається, що на такому апараті набагато швидше проходить Набагато намагати. Да? <звук> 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 Сьогодні ми дізналися про таку процедуру, як лазерна епіляція, за допомогою діодного лазера. Ось на такому апараті Медіостар Некст. Особисто із своїх власних вражень після процедури я можу сказати, що такий вид лазерної епіляції дійсно проходить надзвичайно комфортно і практично без болю. Також після процедури не залишається почервоніння, Наприклад, в мене взагалі ніяких не залишилося. А ще дуже важливо особисто для мене, що таку лазерну епіляцію можна проводити навіть на засмаглій шкірі, що надзвичайно актуально саме влітку. Діти вважають найбільш небезпечним сезоном для молодості нашої шкіри. Про фотостаріння, а також про те, яким чином його попередити. Далі у нашій програмі розповість експерт із краси Ірина Букур. Добрий день. З вами Ірина Букур і ми продовжуємо говорити о молодості, красоті і здоров'ї. Сегодня существует тысячи методик в бьюти-индустрии, которые позволяют женщине выглядеть молодо и красиво. Очень многие женщины совершают одну ошибку. Когда после 30 лет на коже образовываются, ну, прежде всего, мимические морщины, женщина начинает думать, я старею. И это главная ошибка всех наших женщин. Женщина не стареет. Ничего общего с теми морщинками, которые мы видим в 30, 40, 45 лет, биологическое старение не имеет. Наши клетки работают замечательно, омолаживаются и делятся. Это старение называется фотостарение. И если с биологическим старением справиться сложно, то у меня есть к вам очень хорошая новость. С фотостарением справиться легко. И вот сегодня мы как раз будем об этом говорить. Итак, что же это такое фотостарение? Очень просто объяснить. Каждый день с утра до вечера мы с вами находимся под воздействием солнечных лучей. Существует два типа солнечных лучей, которые воздействуют на нашу кожу. Лучи группы А – это те лучи, которые мы знаем. Это лучи, которые обжигают нашу кожу, от которых наша кожа краснеет и от которых мы периодически защищаемся, когда пользуемся солнцезащитными средствами. А вот лучи группы Б мы с вами не замечаем. Но именно эти лучи являются лучами старения. Они проникают везде. Эти лучи самые опасные для нашей кожи. Что же происходит с нашей кожей, когда она поглощает солнечные лучи? Лучи группы Б проникают глубоко в нашу кожу и воздействуют на молекулы. И прежде всего на молекулы белковые и липидные. Помимо этого, в нашей коже под воздействием солнечных лучей образовываются молекулы террористы, свободные радикалы. Свободные радикалы ⁇ это такие испорченные молекулы, которые не имеют в своей структуре одного электрона. Что же они делают? Они нападают на здоровые клетки и забирают у них электрон, фактически заражая здоровую клетку. И происходит цепная реакция. И вот как раз вот эти больные клетки атакуют здоровые, хорошие наши белковые клетки, из которых состоят коллагеновые и эластиновые волокна, вследствие чего кожа теряет упругость, образовываются морщинки, и мы начинаем стареть. Существует основных три шага для победы над фотостарением. Шаг первый. Значит, что мы делаем? Мы защищаем наш эпидермис. Для этого у нас есть специальный крем, крем Редерм, задача которого постоянно восстанавливать эпидермис, склеивать между собой вот эти вот чешуечки и самое главное, что очень важно, восстановить отражающую функцию эпидермиса. Что значит отражающую? Чем меньше кожа впитывает солнечных лучей, тем меньше мы получаем влияние и вот такое стрессовое состояние нашей кожи. Шаг второй. Наша задача – минимизировать облучение, которое мы получаем каждый день. Используйте специальные дневные защитные крема с солнцезащитными фильтрами. Для этого очень важно знать, что в креме есть фильтры, которые спасают нас не только от лучей группы А, это простые лучи, но самое главное – от лучей группы Б. Такие крема должны содержать в своем составе обязательно светоотражающие частички и компоненты, Правило третье. Обязательное наличие в кремах и в нашем питании антиоксидантов. Это молекулы, которые обладают удивительной способностью нейтрализовать свободные радикалы. Вот таким удивительным свойством обладают масла, косточек, винограда, граната, облепихи и витамины А, С, Е. Один крем не способен справиться со всем тем потоком свободных радикалов, которые возникают в нашей коже. Поэтому нам важно правильно питаться. Я здесь положила все необходимые продукты, которые содержат в себе высокое количество витамина С. Одному человеку каждый день нужно не менее 50 мг витамина С. Следующий очень важный антиоксидант это витамин Е. Максимальное количество витамина Е находится в растительном масле. Чоловіку требується вітаміна Е, вітаміна красоти 15 мг в день. Я вам желаю молодості, красоти і здоров'я. З вами була Ирина Букур. До нових встреч. Сподіваюся, усе, що сьогодні ви дізналися, у нашій програмі допоможе вам зберегти ваше здоров'я, молодість. І красу, а також зробити ваше життя більш якісним та успішним. Якщо у вас є додаткові запитання до експертів нашої програми, надсилайте їх за адресами, що зараз бачите на екрані. Ну а я Вероніка Ухалкова прощаюся з вами до наступного тижня, і обов'язково будьте здорові.